Дорогие коллеги, здравствуйте. Я сегодня постарался подготовить такой материал, который, предполагаю, что будет интересен и нужен. Собственно говоря, одно из наших главных оружий, да, в хорошем смысле этого слова, это именно выступление, да, потому что каждому из нас, у нас огромный опыт, у каждого есть выступлений. Как говорил Паша вчера, приходится нам танцевать, плясать у доски очень часто. Перед нашими учащимися, студентами, школьниками, выступать на различного рода мероприятиях. И я постарался собрать, рассказать, как это делаю я, и, может быть, кому-то это будет полезно. Да? У кого-то есть опыт гораздо больше, чем у меня в этом вопросе. Какие-то советы, которые, я надеюсь, что пригодятся в работе. Поэтому именно подготовка к выступлению какому-то, разговор о коммуникациях, то есть что я считаю для себя важным, а там уже вы посмотрите, что, допустим, из этого может вам пригодиться. Итак, навыки эффективного взаимодействия с аудиторией. Начать бы я хотел с того, как обычно я делаю подготовку, какие начальные вопросы выясняю, когда у меня стоит какая-то задача подготовить выступление, конкретно какое-то выступление где-то, где это может быть. И цель выступления. Прежде всего, конечно, нужно задать себе самые главные вопросы, то есть уточнить цель. Вопросы такие, то есть зачем вы выступаете? Обязательно к какой аудитории обращаетесь, это очень-очень важно, да, потому что совершенно разные будут выступления, если это ученики, если это профессионалы. Какой возрастной диапазон моей аудитории? Этот момент тоже очень-очень важен. Я совершенно недавно столкнулся с тем, что в одной аудитории в качестве примера привел выступление Ирины Понаровской. Ее уже забыли все, капитально подзабыли, а молодежь ее никогда и знать не знала, что называется. Мы не забыли, Андрей Владимирович, да. Но самое интересное, что я потом вдруг неожиданно столкнулся, то есть очень быстро этот происходит разрыв между поколениями, да, вроде бы все еще это недавно было, а на самом деле, оказывается, нет. И мы это очень часто обсуждаем как раз в России, что мы настолько боялись с молодежью говорить, то есть после того, как Советский Союз развалился, так боялись загромодить, как говорится, умы излишней пропагандой какой-то и так далее, что полностью потеряли любые виды воздействия, взаимодействия, воспитания какого-то и так далее, и так далее. Это произошло очень быстро и незаметно. Поэтому, конечно, этот вопрос очень тоже важен. Потом очень важный вопрос следующий. Зачем им моя информация? Очень важный вопрос, который желательно заранее себе задать самому. Где будут использовать эту информацию? Нужна ли она или нет? И, конечно, очень важный вопрос, насколько аудитория осведомлена о той теме, о которой собираешься рассказать. Потому что есть определенные законы восприятия. И если мы даем совершенно новую информацию, восприятие одно, если что-то новое уже известно, немножко другое. Мы сегодня об этом тоже поговорим. То есть это главные вопросы. А если все это свести к одному главному, самому основному, первому вопросу, то это вопрос, какова все-таки цель выступления. А если расшифровать, то есть что должны сделать слушатели после того, как выступление состоится. Что бы вы хотели, чтобы, допустим, люди сделали после того, как вы выступление провели. Здесь все станет ясно. Если цель точно не определена, то выступление получается достаточно размазанным, неконкретным, непонятным, и люди тоже не будут знать, что им, собственно говоря, делать. Желательно, чтобы это все было сконцентрировано, чтобы обязательно в конце выступления еще раз был подведен итог, и этот вопрос был поставлен, и чтобы вы четко знали, для чего вы это делаете. Цели могут быть как стратегическими, так и тактическими. Очень часто мы путаем эти два понятия, я просто по себе знаю, допустим, стратегия и тактика. Да? Когда мы говорим о стратегии, это у нас общая задача, да, главная какая-то, большая. А тактика — это какие-то шаги к ее выполнению. Я для себя такой придумал в свое время пример, который очень удобно позволил мне не забывать эти понятия, где стратегия и где тактика. Это когда, мышки пришли к сове мудрой. И сказали, говорят, что нам делать? Нас, говорит, кошка уже просто затерроризировала. Потому что она постоянно нападает,
уничтожает там наше поголовье и так далее. Что делать? Сова долго думала, потом говорит, есть решение, говорит, одно, нужно колокольчик повесить на шею у кошки. Тогда она будет бежать, звонить, и, значит, соответственно, никаких проблем не будет. Вы будете слышать и разбегаться вовремя. Ну, мыши в восторге, пошли от совы, потом остановились, думают, так, сова, подожди, а как же это сделать-то нам? Как этот колокольчик мышки повесить? Она так задумалась, говорит, ну, вы, мне, говорит, много от меня хотите. Я говорит, не тактик, я стратег. Ну, вот как бы такой вот пример, который позволяет, да, вот не забыть уже, где стратегия, где тактика, потому что иногда эти вещи забываются. Значит, стратегия. То есть общие какие-то глубокие задачи. В обычных выступлениях это может быть обмен мнениями или выработка какого-то единого приемлемого решения. Это может стоять задача прийти к согласию в каком-то вопросе, найти выход из сложного положения, приблизиться к истине, получить дополнительное знание, предложения какие-то выбрать конструктивные, пополнить банк идей. Вот это вот стратегические общие какие-то задачи. Если говорить о тактике, то есть о конкретных шагах, то цели могут быть конструктивными, то есть с положительным оттенком, когда нужно что-то решить, а могут быть цели деструктивными, то есть когда нужно что-то разрушить, чье-то предположение. Да? Естественно, могут быть. И вот если говорить о конструктивных целях, то есть у нас может быть, вот здесь на карте указано, или систематизировать знания о каком-то предмете, или мобилизовать массы на какие-то шаги конкретные, сплотить ряды сторонников. Очень часто на выборах, да, мы такие вот вещи как бы видим, когда кандидат обращается и сторонников своих собирает. Пути дальнейшего развития наметить, выработать общую позицию, общественное мнение, создать настрой соответственный. Иногда там бывает, если это какое-нибудь научное совещание, дать бой ненаучным знаниям, такое тоже может быть. Защитить какую-то идею, разоблачить какие-то чьи-то замыслы, допустим, которые там, если это мы говорим об интригах внутри организации, такое тоже очень часто бывает. Сформировать интерес к какой-то проблеме, привлечь сторонников и так далее, и так далее. А если говорить о деструктивных подходах, такое тоже бывает очень часто. У нас разные могут быть цели. Я как раз не пытаюсь говорить, что это хорошо, а это плохо. Если говорить о деструктивных, то это наоборот может быть. Когда необходимо что-то создать, препятствия какие-то в решении какого-то вопроса. Когда мы чувствуем, что нам как этот вопрос совершенно не нужно продвигать. Это может быть попытка завести проблему в тупик. Такое тоже может быть. Когда мы должны, наоборот, отвратить от какой-то идеи. Истощить интеллектуальные силы соперников. Такое тоже может быть. И везде свои законы составления, допустим, таких выступлений и так далее. Может быть, нужно какую-то мысль подвергнуть осмеянию публичному. Может быть, ввести в заблуждение аудиторию. Ну, вы знаете, как если мы чувствуем, что совершенно не туда идет наше объединение какое-то, то просто выступать, например, и критиковать. Иногда это не совсем правильно, да, потому что у нас есть конкретный... Иногда вот нужно показать, раскрыть, с какими-то откуда-то издалека дойти, даже, может быть, похвалить где-то что-то, а потом показать, что, допустим, не все работает. То есть вот тогда пути у нас вот какие-то цели могут быть деструктивные. Мы тоже должны себе... Самое главное, когда мы что-то пишем, мы должны четко для себя это уяснить. Все-таки какую я цель преследую. Вот когда это в голове четко выражено, то все выстраивается гораздо уже проще и логичнее в вашей речи. Ну, а чтобы опять-таки в голове вот это хорошо уложилось, я, например, для себя использую такие определения. Я как бы придумываю, то есть у нас есть как бы существительное, есть глагол, есть прилагательное, и вот я себе мысленно задаю, опять-таки, чтобы вот не искать там какие-то вещи, что я там хочу, а чтобы это все время было в голове. Значит, существительное у нас отвечает на вопросы «кто?», «что?». Это для того, чтобы правильно цели сформулировать. Значит, «кто» мы задаем. Кто будет в зале? Что за люди? Какие они, ну, то есть где работают, сколько им лет, по людям мы уже пошли. Чем занимаются, кроме работы? Политические пристрастия, доход, семейное положение, уровень образованности. Что? Что привело их на ваше выступление? Чего они ждут? Что надеются услышать? И так далее, и так далее, и так далее. Что их пугает? Очень важный момент всегда, что пугает аудиторию. Да, мы много уже говорили, и здесь даже о мотивации, обо всех остальных вещах, говорили о том, что и для школьника важно, чтобы в школе было безопасно. Да, то, что он боится, опасается, это очень важный момент. То же самое касается и аудитории. Что их радует, что они думают о вас, тоже момент такой очень серьезный. И вот еще один вопрос, я его выделил красным.
почему выступить, попросили именно меня. Этот момент очень важный. Потому что, ну, как бы здесь вот идет иногда вот это непонимание, почему, например, мы приехали и почему нас попросили выступать. А в этом-то и смысл заключается, выступление. То есть организаторы тоже чего-то, например, от нас ждут. Вот. А не оправдать эти ожидания, ну, значит, как бы тоже, вы понимаете, последствия могут быть самые-самые разные. Поэтому это очень важный вопрос. Я его красным прям выделил. Теперь, глагол, то есть вопрос, что делают. Что они сделают? Что сделают люди после вашего выступления? Или точнее, как я уже говорил в самом начале, что они должны сделать? А еще точнее, что бы вы хотели, чтобы они сделали? Что бы вы хотели? То есть мы речь ведем о том, чтобы провести человека за руку, допустим, и предположить, что он сделает то, что вы как бы запланировали. Прилагательные какие? Какие аргументы могут убедить? Какие факты и идеи могут оттолкнуть? Какие приемы и, может быть, ходы какие-то допустимы в презентации, а какие нет? Очень важный момент, да, приемы. Можно привести какой-нибудь неудачный пример и вообще все уничтожить свое выступление, да, потому что люди уже начнут обдумывать. Вы знаете, какие мы ранимые существа. Какая-то шутка неуместная. И ваше выступление просто будет полностью смазано, потому что люди только и будут об этом думать и это переваривать. Неудачная шутка над кем-то из присутствующих может к этому же сподвигнуть. И если вы заранее, допустим, в голове вот эти вот красным цветом, что называется, не оградили флажки какие-то от тех вещей, которые не должны прозвучать в вашей речи, это может случайно выплеснуться. Вот что-то такое вы где-то можете ляпнуть. И все, и как бы речь практически будет сведена на нет. К сожалению, такие вещи часто бывают. Какие слова и выражения стоит использовать, а какие нельзя? Ну вот я вам приведу пример такой. У меня недавно я вел один музейный проект, и в период эмоций при разговоре с главным этим юристом Государственного Эрмитажа в Санкт-Петербурге, я там стал ее убеждать, что она не должна отправлять бумагу, договор, дождаться моего приезда и так далее. И использовал такое слово, которое у меня эмоционально вырвалось. Я где-то ей сказал, и причем дважды у меня где-то это, но я, значит, сказал, ну вы понимаете, если вы не отправите, это же атас, атас. И вот представьте себе, как, значит, мне, да, то есть она резко изменила тембр голоса. Это, ну, правда, она меня не знала, как мы не были знакомы. Потом она говорит, вы что себе позволяете? Я вам кто? Что вы такие используете слова? Значит, там и так далее. У меня что, я выслушиваю вас сейчас уже там и так далее, я не должна этого делать. А вы еще такие слова используете. Я, конечно же, извинился. Сказал, что да, извините, действительно у меня просто вырвалось. Потом, когда я в Петербург приехал, я с ней встретился, ну, оказалось, тут очень большая разница в возрасте, тут ей уже стало неудобно. Вот, значит, да, она как бы тоже так, она, правда, не извинялась, но я еще раз счел нужным извиниться, сказать, что я сделал выводы, я сам говорю, студентов учу, не допускать такие слова, но вот вырвалось, случилось такое там и так далее, и так далее. Потом, ну да, она как бы потом, наоборот, услужливо, она все выполнила то, что я просил, все сделала и так далее, но тем не менее, это вот такие вот вещи недопустимы, да, то есть нужно очень четко свою речь контролировать, особенно в период, когда воодушевление, когда вот уже слова прям летят раньше, чем наша голова. Поэтому заранее, когда вот вы такой вот красными флажками обнесли какие-то вещи, если они вам, допустим, свойственны вашему разговору, тогда меньше шансов, что это вырвется. Вот, что если вы заранее об этом сказали, услышали и так далее. Поэтому, соответственно, эти вопросы достаточно важны. Ну и если обобщить, самые распространенные цели выступления: что-то разъяснить, произвести впечатление и убедить, такое может быть, добиться каких-то действий или развлечь. И вот я хотел на последнем примере особенно зафиксировать ваше внимание, потому что, к сожалению, у нас очень часто получается именно это. Развлечь публику. Некоторые выступающие специально делают на этом акцент, чтобы, допустим, именно публику развлечь. И студентов развлечь. Вы знаете, как сегодня студенты везде ставят рейтинги во всех вузах. Потом это начинают учитывать при выставлении как бы и заработной платы, и продления контрактов. И очень часто, вместо того, особенно в серьезных дисциплинах, которые требуют сосредоточения, да, мыслей,
мы начинаем скатываться вот в эту часть. Развлечь публику, любым способом развлечь студентов в расчете, что нам поставят высокие рейтинги. И если, ну в некоторых случаях это и нужно, да, когда на концерте, допустим, там пришел юморист какой-то, он там, его задача именно такая там, на торжестве на каком-нибудь, развлечь аудиторию. Но когда мы учебный процесс превращаем только в сплошное развлечение, к сожалению, люди потом это тоже оценивают. Да, они говорят, да, был хороший преподаватель, было очень весело, было смешно, интересно, но вспомнить что-то, что же там студенты проходили, допустим, они не могут. Школьники, я думаю, то же самое, вы это прекрасно знаете, что такие вещи возникают регулярно. С чего начинать? Ну, вот я расскажу, как я это делаю, опять-таки, а вы уже посмотрите, что, кто, у кого какие-то свои приемы. Я обычно использую вот одну из этих программ. Это практически программы, удобные для составления заметок. Чем они хороши? Допустим, я сосредоточился на какой-то теме, которую нужно подготовить. После этого начинаю просматривать материал. Это могут быть книги в электронном виде. Есть целый ряд ресурсов, которые, значит, где сегодня все это можно сделать, скачать. Есть как бесплатные, так и платные. Есть, к сожалению, и ворованные, да, которые как бы без прав. Ну, к сожалению, каюсь, иногда приходится пользоваться, если нигде не нахожу. Вот, соответственно, это ссылки из интернета различные. Вот эти программы, они удобны тем, что нашли вы какую-то страничку интересную, кликнули мышкой, и в эту программу сразу вся статья скинулась. Нашли другую, то же самое. И вот я начинаю эти статьи, когда сначала вот так вот в этих программах скидываю, потом начинаю их ставлю обычно какой-то общий заголовок, допустим, чтобы потом можно было легко найти. Потому что делаю это заранее, когда есть время. Потом я это все собираю и начинаю вычленять какие-то вещи, абзацы, текст и так далее. И открываю вордовский файл. И, соответственно, кусочками начинаю скидывать. Даю заголовок какой-то красным цветом, допустим, и материал. Потом опять заголовок, красным цветом материал с небольшими такими отступлениями. И вот получается гигантский, огромный, большой файл из материалов. Потом я начинаю его выстраивать уже как бы структуру в нем, допустим, какую-то делать. Ну и дальше потихонечку потом уже начинаю работать над текстом. Вычленяю его, смотрю, там какая-то главная мысль и так далее, и так далее. Ну, начинаю вот с этих вот программ. Поэтому удобные. Чем они хороши? Открыли вы где-то, кто-то вам послал ссылочку какую-то, сразу раз, сохранили. Я в последнее время пользуюсь особенно активно вот этой программой Pocket. Очень удобно, в красивой форме, хорошо позволяет систематизировать. Вот. И самое главное, из любого практически, с любого устройства, будь то телефон или где-то, вы спокойно любую информацию можете спокойно отправить. То, что понравилось туда, и потом собирать. Ну, посмотрите, значит, как бы прям наберете, кто не пользовался, очень удобная программа, хорошая. Теперь, иногда вам нужна конкретная, допустим, информация, связанная с каким-то поиском. Да, допустим, ну, делаете вы, допустим, выступление, там, вот здесь вот я вам поставил выборы президента. Допустим. И вам нужно, чтобы это были свежие выборы, вот, допустим, какого-то года. Соответственно, здесь я в поисковике набираю то, что я ищу, а потом, естественно, вот делаю расширяющие возможности. То есть я обязательно кликаю на инструментах, и там открывается такая вкладочка. Вот видите, выпадающая такая вот дополнительная информация. За все время, за час, или за 24 часа, или за неделю, и за месяц. То есть за какой период искать новости. Если я этого не сделаю, то у меня на выборы президента выйдет вся информация, там, вся какая только была. И будет в самом таком, как бы разбросанном порядке она представлена. И вы потеряете очень много времени, пытаясь открывать все ссылки подряд и смотреть, значит, на какие-то выборы там, до 10-летней, 20-летней давности, что вам, может быть, совсем не нужно. Поэтому вот это вот дополнительные вещи и все, что связано со словом, вот эти инструменты, я советую в поисковиках обязательно использовать, потому что там есть много уточняющего материала. А если вам совсем нужно свежее, вы кликаете за период, открывается у вас календарь при этом, и четко выбираете диапазон, вот когда вам нужно прям самое-самое свежее, то, что было. Ну или выбираете за час там, или за 24 часа. И вот выбираются те ссылки, которые вам нужны. Если вы хотите рассмотреть проблему какую-то, которую вы рассматриваете глубоко, и, допустим, посмотреть, как эта проблема решается в других странах, то вот такой просто поиск в наших русскоязычных, например, ресурсах мало что даст.
потому что ссылки на сайты, например, франкоязычные. Вас интересует, например, что-нибудь там, что-то связано с Францией. Или вы хотите в Китае посмотреть, как к этой проблеме относятся. Вот ссылки, если вы на русском языке сделали запрос какой-то, вы найдете в самом конце, вам придется листать, и листать, и листать, и листать там, и так далее. Может быть, даже и вообще их не найдете. Но системы сегодня современные, тот же самый Google, допустим, позволяет вам провести особый поиск. Вы можете тоже, опять-таки, с помощью вот средств настройки, вы можете там открыть и составить, например, ту же фразу на русском языке, но указать, что искать на китайских ресурсах. И тогда система автоматически переведет вашу фразу, которую вы написали на русском, на китайский язык. На китайских ресурсах везде проведет поиск. Потом и все результаты снова вам переведет на тот язык, который был начальный. И вы сможете таким образом прозондировать, не зная языка, прозондировать любую информацию, связанную, да, с конкретной страной или регионом. Это очень важный момент. Да, потому что сегодня вот почему мы сталкиваемся с таким количеством плагиата? Допустим, в музыке, когда мы слушаем какую-то музыку и думаем, господи, это же прям вот, точно какая-то перепевка, да, какой-то другой мелодии. Там, помните, у Паулса барабан был плох, та-та-тан-тан-тан-та-та-тан-тан. И эта песня та-ра-та-та-да-та-та-да-та-та-та-та-та-та-та. Просто абсолютно почти один в один. Значит, снято все. Да. И вопрос такой, а почему? Значит, такое мы часто слышим. А просто потому, что композитор слушает все время вот какой-то пласт музыки, вот ближайшего, допустим, окружения. И поэтому, естественно, он оттуда берет. Кто-то сказал из великих, что никто себя самого из себя не создает. Мы все равно, у нас любые вещи, которые мы придумаем, это перебор того, что у нас где-то в голове есть. Мы перебираем какие-то возможности. И вот, когда вы пользуетесь, например, только русскоязычными ресурсами, ваши как бы и выводы и так далее, они характерны в основном для русскоязычного, допустим, интернета, русскоязычного сообщества. А если вы, например, заходите куда-то дальше, как раз может быть не оригинальное, необычное решение, которое у нас, например, нет, а в какой-то стране это было решено. Особенно, если вы думаете о проблемах аналогичных. Например, тоже никто же себя из пустого места не создает. Что характерно, например, решаете какие-то кыргызские проблемы. Значит, посмотрите, а может быть есть страны какие-то вдруг, где вот это могло возникнуть. И, соответственно, там стоит поискать на их ресурсах. Выбрать, какой там у них язык, найти такую вещь и провести вот эту вот поисковую информацию. То есть сегодня это нужно делать, потому что многие называют интернет свалкой всемирной. И сегодня важнее становится даже не найти что-то новое, а отсечь. Потому что информации так много, что она нас давит, она создает нам проблемы. И вот я, например, это очень хорошо знаю. Если я сажусь что-то писать, и у меня заваленный стол, много-много-много источников, это меня давит. Я не смогу это делать. Мне нужно наоборот, даже вот когда вот я вот уже работаю, мне может быть взять на 2-3 книжки и куда-то даже уехать. Там, я не знаю, в отеле снять номер или на даче где-то и так далее, чтобы вообще на столе ничего не было, вот только вот два источника. Есть еще такая статистика. Говорят, что если, например, художник начинает бесконечно работать над своей картиной, правит, он ее обязательно портит в конце. Да, поэтому вот нужно точку такую найти, где остановиться, где отсечь эту информацию. И, конечно же, хотя это уже не очень оригинально, но если уже мы заговорили о поиске, то, конечно, нужно сегодня знать элементарные хотя бы виды этого поиска. Допустим, ищете вы информацию, нужна вам информация о Сергее Горбачеве. Если вы напишете, например, здесь, в строчке, Сергей Горбачев, вот в любом поисковике, система вам найдет всех Сергеев и всех Горбачевых. И при этом 99% будет связано с Михаилом Горбачевым информация. А вам он, например, не нужен. И тогда имеет смысл написать там простейшую ситуацию. Ну дайте мне доску, мне сказали, нужна доска или нет. Нужна, оказывается. Если, например, вы напишете в поисковике, допустим, такой запрос, Горбачев, потом поставите, допустим, not Михаил, это будет означать искать всех Горбачевых, но не Михаилов. И вы вот эту львиную долю пустой информации для вас просто отсечете. Да, или, например, вы можете поставить вот эту информацию Сергей Горбачев и поставить ее в кавычках. Это означает, что не может быть других Горбачевых. Да, вот эти два слова должны стоять рядом, именно в такой последовательности. Ну и так далее, и так далее, и так далее. На самом деле простые достаточно механизмы есть, которые позволяют
Очень здорово вот убрать ту информацию, которая не нужна. Да, это сегодня надо, конечно же, изучать, смотреть, тем более, что перечень, ну, как бы это за один день можно вот потихоньку ввести, один раз попробовать, и все это пошло и в дальнейшем уже вошло в привычку. Теперь то, что касается импровизации. Вот мы иногда думаем так, ну, я так хорошо знаю предмет, что мне, может быть, и не стоит готовиться. Вот особенно, если это связано с прошлогодними какими-то занятиями. Ну, есть такие предметы, которые я вот всегда завидую, да, как педагоги некоторые, там, скажем, что-нибудь такое, какую-нибудь теорему Пифагора, допустим, дают, так? Вот, и думаешь, ну, вроде за эти годы ничего не изменилось, да, то, что я читал в прошлом году, я могу как бы использовать. У меня, например, предмет мой основной — маркетинг, реклама. За год меняется все на рынке, вот все абсолютно, и фирмы уже другие, и законы другие, и так далее. Каждый раз, даже если это разрыв 2-3 месяца, полностью все приходится перелопачивать заново и так далее. Вот. Ну, мы знаем, что обязательно все равно что-то происходит, надо что-то менять. И вот думаю, ладно, мы материал помним, симпровизируем что-то такое. Но на самом деле, если заранее не сделана подготовка, это, то есть обязательно будет уже что-то хуже. Как, знаете, кто говорил? Шаляпин, русский певец. Он говорил так: если, говорит, я один день не тренируюсь, то и пою потом перед публикой, то это слышу я. Если, говорит, я не пою 2 дня, это слышит мой педагог. А если 3 дня, то публика. Вот представьте себе, да, вот какая вот вещь. Поэтому, конечно, должна быть все время подготовка, регулярно, просмотр и так далее. И вот я в качестве примера хотел вам привести такого известного французского ученого, как бы он отличался именно тем, Ла-Рошфуко, Франсуа Ла-Рошфуко, тем, что он, ну, как бы сборник у него вышел такой, он великолепно придумывал эпиграммы, такие неожиданные, яркие, хлесткие. И ну, как бы его очень ждали, что он где-то скажет. Вот пригласили его на какой-нибудь там прием, званый такой ужин и так далее. И все уже ждали, что он там что-то такое выскажет. И потом уже когда-то, через многие годы, он признался. Сказал, что, оказывается, ничего подобного. Он ничего не придумывал вот так вот, на ходу. А он, оказывается, зная, что вечером у него предстоит какое-то мероприятие, он уже с утра, когда он брился, он придумывал досконально, или там с вечера, какую-то очередную эпиграмму свою. И потом выучивал ее наизусть, когда брился утром. А вечером, говорит, нужно было только найти повод, когда вставить. Всегда, говорит, находился какой-то повод, где можно было ее вернуть, эту очередную, как бы, свою эпиграмму. Еще один пример, который мне очень нравится, вот говоря об импровизации, связан с Наполеоном. У Наполеона была такая, значит, привычка, когда он входил в состояние ярости, все его генералы там, ну, просто тряслись, потому что это было очень страшно, когда такая вещь происходила. И вот, потому что он в самой такой, как бы, кульминацию своей разгона того или иного человека, крика на него, он срывал с головы свою треуголку знаменитую, кидал на пол и начинал ее топтать. Это говорит, вообще производило такое впечатление мощное, что потом человек всю жизнь этого не мог забыть. Так вот, потом, опять-таки, после уже смерти Наполеона, его адъютант выпусил воспоминания с острова Святой Елены, где рассказал о привычках императора и так далее, и так далее. И он сказал так, что каждый раз, когда Наполеон вечером устраивал разгон какому-то своему генералу, он, говорит, меня уже с утра просил дать старую треуголку. Вот представьте себе, да? То есть человек такого уровня, он, тем не менее, тоже заранее даже свои вот эти вот эмоции и вспышки планировал. Вот что значит импровизация, да? Когда она отработана, тогда ее и ставить можно, тогда и как где-то и полет фантазии рождается, но она покоится на твердых основаниях. Вот, чтобы как бы она хорошо сработала. Иначе ничего не получится. Вывод не импровизировать. Вот. Ну да. А теперь по структуре выступления. Ну что, то есть вот как бы может быть. Мне вот очень нравится, когда-то был такой наш соотечественник в советское время, Генрих Альтшулер. Это был очень интересный человек, который придумал теорию решения изобретательских задач, ТРИЗ. Когда-то она была очень-очень популярна. Да, потом очень многие его ученики разъехались по миру, многие стали миллионерами, миллиардерами, развив вот его это вот направление мысли. Очень интересный
вещи, которые вот он, о которых он рассказывал, стоит об этом почитать, потому что есть несколько книжек таких достаточно любопытных. Ну вот, если свести это все, предельно убрав очень много деталей тонких, значит, обычно вот как бы все сводится к созданию таких вот простых вопросов, последовательно, которые вы сами себе задаете. Значит, первая задача. И причем применить это можно к чему угодно. Ну, допустим, в данном случае к выступлению к вашему. Первое. Опишите реальную ситуацию. Вы мысленно в голове вот думаете над проблемой, вы ее описываете, как видите. То есть, что вот, допустим, происходит. Готовите выступление какое-то там перед, допустим, педагогическим составом. Тоже думайте, что вот сейчас в данный момент, вот все, что связано с вашим выступлением. Второй вопрос. В чем противоречие? В чем проблема? Что не работает? Находите эту проблему. Потом третий пункт, очень-очень важный. Представьте идеальный результат. То есть вот здесь нельзя ограничивать свою фантазию. Вы представляете все и записываете все. Прямо на листочке записываете. Как бы можно было решить эту задачу. И причем пишите как реальные вещи, так и нереальные. Потому что очень часто из нереальных вещей потом рождаются какие-то идеи. И вот вы четко расписываете, надо сделать это. Вот при таких-то условиях это может быть решено. Ну, скажем так, допустим, если это действительно уже изобретательская задача, вечный двигатель, да, многие очень хотели это изобрести. В чем противоречие? Почему он не работает? Потому что есть сила трения, которая мешает и так далее. И вот вы начинаете писать, когда бы мог, если бы ее удалось свести к нулю, если бы был создан такой прибор, который бы там и так далее. И вот прямо, а потом начинаете думать уже, последний как бы этап, при каких условиях проблема может быть решена. Что должно измениться, чтобы проблема решилась. Вот начинаете все выискивать, потому что решаете, допустим, в школе проблемы или в вузе. И вот вы начинаете думать, да, неплохо было бы нам, извините, проректора заменить. Да, ну я смеюсь уже так, да? То есть, когда вот начинаете думать, а когда это возможно сделать? Что? А возможно это, когда нужно вот это поменять, там то поменять, туда переместить. И вот вы все возможные варианты, все прописываете. Или на повышение отправить, так? Вот, допустим, все как бы тут расписывать и так далее. И когда вот это все сделано, вы потом начинаете эти листочки свои уже смотреть и думать, что теперь реально. Внести соответствующие изменения. Что можно из этого сделать? Что использовать? Вот что вычеркнуть, а что оставить? Это вот если вы сами, допустим, решаете эту проблему. Ну, я хочу сказать, что в моей жизни мне этот алгоритм многократно помогал в самых критических ситуациях. Когда мне просто уже вот было все разрушено в жизни, и когда я просто уже думал, что все, жизнь кончилась. Значит, вот точно так же, вот по этим же принципам, только уже в виде проблемы я описывал свою ситуацию. Что, значит, со мной происходит? Что, значит, мне может произойти? Прям четко беру листочек и выписываю это дело. Потом дальше, в чем проблема главная? Допустим, нет денег, а мне нужно там туда там отдать их, да, и так далее. И вот я это записываю. Теперь дальше следующий вопрос. Какой идеальный результат? Мне нужно там, что бы я мог, что я умею. Значит, допустим, это, вот я там это расписываю. Потом, когда может быть решена? Когда я там использую свои там какие-то механизмы, там туда опять это все расписываю. А потом дальше я начинаю уже, прям беру табличку, во-первых, успокаиваюсь сразу. Да, потому что вот она, уже моя проблема описана, она уже как бы есть, уже, оказывается, и не такая уж она большая. Потому что самое страшное, это когда в подсознании где-то что-то крутится. Вот когда чего-то ждете, ожидаете и так далее. И тут, а дальше вы начинаете уже конкретные действия. Вот это попробовать, дата, когда это можно сделать, это тогда-то, это тогда-то, это тогда-то. И все успокаивается, и вы придете, уже у вас есть план. У вас есть план действий и так далее. Вот в речи то же самое, прекрасно сработает. То есть то же самое описали, прикинули, только уже рассказали людям о том, что как бы можно сделать, как решить и так далее, и так далее. Ну, основные части выступления. Вот, понятно, мы это прекрасно знаем. Так же, как и в сочинении, так и в выступлении. Есть вступление, основная часть, заключение. Я пишу аналоги в жизни. Все у нас в жизни подчиняется этому ритму. Болезнь так начинается. Прием пищи, тоже приготовление, потом все, секс, да и сама жизнь. Вот именно поэтому нас жизнь заставила выработать такую форму. Вступление, основная часть, заключение. И я что хочу сказать. Мой опыт вообще как бы работы в жизни, вот составление каких-то и научных работ, и статей, и выступлений и так далее, очень часто, я скажу сейчас парадоксальную вещь. Я пришел к такому выводу, что очень часто, мы всегда учим, да, и детей своих, что самое главное содержание, а форма вторична. Да? Много об этом говорилось всегда.
Вот опыт жизненный, к сожалению, часто доказывает, что чаще всего форма является главной, а содержание вторично. Ну, возьмем пример защиты диссертации. Вот если диссертация удовлетворяет формальным признакам, она уже пройдет. Вы понимаете, вот все здесь составлено по всем правилам, пускай в ней идей 0. Но она сделана как положено, все как с обтекаемыми фразами, все везде нужно, пропорции выдержаны и так далее. Очень часто ее читать будут в ВАКе там, и так далее, где-то люди, которые вообще к теме не имеют отношения. У нас все время людей не хватает, а если это какая-то область узкая, то человек даже ничего не понимает. Но он смотрит на эти формальные характеристики, думает, так, это есть, галочки ставит, да, нормально, все, в принципе, можно выпускать. Да, и так далее, и так далее. Вот, например, тендеры. Вот сегодня всех это интересует. Мы гранты, да, стараемся выиграть любым способом. На грантах очень многие люди живут всю жизнь. Вот, сегодня, и я вот обращал внимание на те компании, которые эти гранты составляют. Очень часто это вот как бы навык определенный. То есть, опять-таки, вот один грант. Сначала ничего не проходило, потом одну какую-то форму составили, прошло, потом следующее где-то похожее и так далее, и так далее. И вот если форма выполняется как положено, то тоже очень часто как бы на конкурсе все это работа побеждает. Я, например, обратил внимание на такие вещи. Часто вопросник предварительный там состоит из бездны вопросов, там несколько страниц. И вот, допустим, на некоторых вопросах, наверное, кто-то составлял, сам уже забыл о том, что он уже спрашивал об этом. И вот некоторые люди пишут, например, смотри первую страницу, я там уже ответил. Или там я уже написал. Вот такие работы не проходят. А если человек тупо опять повторяет, опять рассказывает, то есть пункт есть, значит пункт заполнен. Еще один пункт есть, тупой вопрос. Некоторые даже пишут так, вопрос глупый. Я встречал таких, да? Или и потом вопрос не по существу. Вот такая критическая, допустим, неожиданная и неуместная реплика может стоить того, что сразу договор тут же раз в сторону и как бы эту заявку отложит, и она никуда не пройдет. Горе от ума. Совершенно верно, да. И наоборот, если, значит, все выполняется прям точно, скрупулезно, как положено заполняется, это проходит. Сегодня у нас, я не знаю, как в Кыргызстане, но у нас, например, все вузы сегодня работают, когда получают какие-то тоже гранты на работы, все через торги, да, проводятся торги. Вот я несколько раз в них участвовал. Я обратил внимание, что, например, такой вуз у нас, как Высшая школа экономики, участвуют вообще вот поголовно. Вот все, что проводится, вот, например, я участвовал недавно на торгах, которые проводил Госкомстат. И вот там было порядка где-то 7 заявок. А смысл в том, что выставляются заявки, например, обучение всех преподавателей в стране, на деньги там такие-то, такие-то, вот столько-то денег выделяется. И дальше там по такой-то теме. Значит, соответственно, вуз готовит большой комплект документов, уставы, все документы, подтверждающие, да, вот такая вот, да, пачка, где доказывает, что может это провести, что потом о преподавателях рассказывает и так далее, и так далее. И потом устанавливает свою цену, за сколько он готов провести. На торгах объявляется начальная заявка, например, там $100 тысяч. А те, кто участвует, один пишет, я готов это все сделать за 50 тысяч. А другой говорит за 80 и так далее. И вот все эти заявки в таком вот объеме предварительно сдают в этот комитет, который организует потом эти торги. В определенный день всех собирают, кто подал заявки, и человек начинает зачитывать. Это официально все протоколируется. Вот при такой-то вуз он подал такие-то сведения, вот лицензии, вот все показывает, что все требования выполнены. Потом следующий вуз и так далее. И потом начинает сравнивать суммы, какие кто предложил. И вот здесь вот чаще всего получается так, что кто меньше дал, тот и выиграл. Но формально считается так, что даже если это что не обязательно так, может быть у кого-то, но на практике всегда так оно и происходит в основном. И вот я обратил внимание, что Высшая школа экономики, вот 20, например, заявок подается, вот она на все 20 подает, значит, свои заявки. А в другом месте где-то опять там, на все подряд. И естественно, из этих 20 хоть 5, допустим, они выигрывают. Тем более, что 90% материала, который нужно подготовить, он идет, он есть уже, он отлажен и так далее, идет как бы. Вот еще раз, это к вопросу о форме. Когда все выполнено по форме, во-первых, она повторяется, это уже определенная привычка. Вот, а во-вторых, значит, ну, к сожалению, вот от нее отступать не нужно. И даже в таких вещах, как допустим, части выступления, у нас в голове вот эта вот форма, это живет. И выходить из нее всегда это как бы, допустим, ну, это стресс уже и для самого выступающего, и для тех, кто слушает, потому что есть уже какая-то форма.
Люди чего-то ждут и так далее. Поэтому все-таки ее желательно выдерживать. Значит, как строятся эти части? Ну, еще я хотел бы вам, прежде чем переходить к ним, хотел бы вот ввести еще, чтобы вы вот эту формулу запомнили, которая мне, например, тоже в жизни очень-очень помогает. Она звучит так. Это почему называется формула рекламы? Ее в рекламе очень активно используют. И она хорошо работает. Но работает опять-таки универсально. То есть, чтобы ваше предложение, контакт, переговоры, продажи или что-то работало, в нем должны быть вот эти вот 5 частей. ВИМЖа. То есть, где это В – внимание, И – это интерес, М – это мотив, Ж – желание, и, наконец, А – активность или действие. Ну вот давайте посмотрим, как это работает, и где мы можем это применить. Иными словами, вот ваше выступление должно составлять все вот из этих вот 5 составляющих. Все они должны быть. Если чего-то не будет, значит где-то не сработает. Внимание! То есть вы вышли выступать, особенно если публика рассеяна, если, значит, школа, ну, представьте себе, что такое школа, да, когда, допустим, класс какой-то бурлящий, там и так далее, чтобы сразу каким-то образом собрать, допустим, людей, нужно вызвать их внимание. Любым способом, то есть какой может только быть. Ну, значит, не будет этого, все остальное тоже бессмысленно. Вы можете приготовить прекрасное выступление с какими-то великолепными примерами в середине там где-то или ближе к концу. В самом начале не сцепите, у людей все это куда-то перепрыгнет и пошло-поехало. Причем проводились многократные исследования, которые говорят, например, о том, что совершенно не обязательно, что человек, который вас внимательно слушает, будет сидеть, вот, допустим, вот так. Да? Наоборот, очень многие говорят, что если ученик сидит вот так вот на занятиях и вот так вот внимательно за вами следит, значит, мысли у него далеко. Есть другие некоторые формальные такие признаки, которые позволят сказать, что человека вы зацепили. Обычно это наклонение головы на бок. Вот это когда заинтересованность рождается. Да, это может, то есть, ну, мы об этом еще поговорим, да, у некоторых каких-то таких вещей. Но внимание зацепить необходимо с самого начала. Все иначе все остальное не сработает. Затем и интерес. То есть обязательно, мы так устроены, мы же время не тратим, да, вот об этом и Павел говорил, и очень многие другие выступающие, что никто не хочет тратить время впустую, да, и включая наших детей. Они тоже, потому что этот момент у нас включается на подсознательном уровне. Что вообще я делаю? Для чего я тут, значит, сижу, и что надо мне это в жизни или не надо мне это в жизни? Вот интерес очень часто связан с личными какими-то потребностями. Они могут у нас плавать, причем так в жизни и происходит. Да? Мы в детстве хотим пополнеть страшно, потом вдруг мы проскакиваем через какой-то, думаем, господи, как бы похудеть. Потом еще, и если вот так вот, я бы был, не знаю, там кем-то там секретарем у Бога, я бы, наверное, просто устал фиксировать. Я бы просто ждал какое-то время и думал, что человек сейчас начнет просить совершенно о другом, об обратном. Чуть-чуть дай ему времени, и вот мы бесконечно меняем свои желания, которые как бы есть у нас и так далее. И вот интерес всегда связан с этими внутренними потребностями. Они есть у человека. Если ваше что-то такое, вот то, что зацепило внимание, как-то цепляется с этим, у человека продолжение как бы контроля над ситуацией. Он думает, слушает дальше, продолжает слушать. Ну вот здесь вот есть некоторые вещи, которые я уже как бы упоминал. То есть, как вы думаете, когда интерес максимальный? Когда что-то вы совершенно новое узнаете или новое об уже известном? Как? Новое, совершенно новое. Новое об известном. Ну вот видите, разные мнения. На самом деле доказано это все. Ну представьте себе ситуацию. Вы идете, допустим, проходите через комнату, там стоит, допустим, телевизор какой-то, так? И, ну, даже возьмем такую вещь, на которой мы редко сосредотачиваем внимание, реклама, например, пошла. И вот вы идете, и там кто-нибудь рассказывает про какой-то там синхрофазотрон. Там то-то, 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 то-то. Или, допустим, появляется там тетя Ася, которая, значит, там вдруг неожиданно в какой-то новой ситуации что-то она рассказывает там. Или какой-нибудь сюжет, который вы уже видели, какой-нибудь там человек, который вдруг что-то начинает рассказывать. Где-то вероятность, что остановитесь и послушаете, выше. Когда вы что-то уже знаете об этом, или человека знаете, или что-то еще, вот вы останавливаетесь тогда. А нет, вы проскочили там дальше куда-то мимо телевизора. Новое об уже известном на нас действует сильнее и вызывает интерес сильнее. Этот момент, он очень важный. И еще один пример, который мне понравился, когда дети в детском саду работали с разными игрушками. И у них среди этих игрушек была железная дорога.
Ну, столько же было детей, сколько и на других игрушках. Потом повели детей на экскурсию на железную дорогу. Смотрели, как работают сортировочные горки и так далее. Дети вернулись в детский сад, и очередь сразу выстроилась за этой игрушкой. Потому что дети уже знали, что это такое, они это увидели и так далее. Вот так у нас работает сознание. И поэтому, если вы даете абсолютно новую информацию, значит, надо ее сначала ввести где-то, бегло, немножко, суть рассказать. Потом чуть-чуть, может быть, дать, чтобы это устоялось в голове. Или в этот день, или на следующий день, потом еще что-то продолжить. И потом постепенно у человека вот как бы эта мысль проталкивается в голове. Он уже что-то знает, что-то узнает, а потом уже, если он это слышит, ему уже это интересно. И надо это связать с его личными потребностями. Вот тогда, значит, как бы интерес будет зацеплен. Вот если нет, значит нет. Есть такие уже тоже психологами отработанные вещи. Допустим, ну, скажем, вот как вы считаете, что привлечет внимание и что вызовет интерес больше? Допустим, фотография или рисунок, если вы используете какое-то наглядное пособие. Вот что привлечет большее внимание? Рисунок или фотография? Это тоже доказано. Фотография. Фотография вызывает быструю реакцию, да? Быструю, особенно если она реалистичная, если связана с близкими какими-то объектами для человека, фотография гораздо большее внимание вызывает. А если рисунок еще абстрактный, то еще меньше внимания. Да. Потом дальше. Вот, допустим, как вы думаете, если изображена на фотографии изображена женщина, так? Допустим, ну что-то такая, какой-то элемент, который вы, например, связали, вот он на образе изображена женщина. Ну, скажем, вот мне близка реклама ближе, да, вот скажем, я опять возьму такую ситуацию. Джинсы, которые, например, может носить кто угодно, мужчина, женщина и так далее. Вот в этих джинсах на плакате на каком-то изображена женщина. Вот кто из мужчины или женщины прореагирует на эти джинсы и захотят их купить или одеть? Мужчина или женщина, если женщина изображена? Женщина. Мужчина, женщина, женщина, женщина. Потому что мы когда смотрим на объект, мы идентифицируем с собой. Это тоже такой подсознательный внутренний процесс. Вот. И поэтому мужчины посмотрят с сексуальной точки зрения, так? С эстетической. Да, и с этой точки зрения, может быть, оценят. Ну, я так уже утрирую, конечно, какие-то отдельные вещи беру. Вот. А женщина подумает о том, чтобы, допустим, эту вещь купить, приобрести и так далее. Да. Да. А мужчина, значит, изображен. На мужчину это действует больше, в большей степени. А ребенок изображен. Вот ребенок изображен, допустим, в тех же джинсах там и так далее. Кого заставит покупать? Родители. Кого родители? И мужчин или женщин? Вот в 2 раза больше изображений детей действует на женщин, чем на мужчин. Тоже момент такой очень интересный, психологами многократно доказанный, отработанный и так далее, и так далее. Поэтому я, собственно, почему об этом говорю, да, потому что мы же часто, например, просто так раз какую-нибудь картиночку, которая вот нам понравилась, куда-то там наглядное пособие поставили в презентацию, допустим, и так далее, и не учитываем, допустим, воздействие какое-то, особенно если это учебный процесс. Вот все подчиняется определенным законам. У нас жесткие алгоритмы в голове есть. Вы помните, знаменитая такая вещь, когда вот вам дают листочки, ну мы не будем проводить, у нас времени мало, я хочу побольше дать. Допустим, старая такая штучка, когда вам дают листочек и говорят, напишите, пожалуйста, только быстро не задумываясь, на этом листочке фамилию поэта. Раз человек пишет. Теперь часть лица. Потом быстро фрукт какой-то. 5 человек, не задумываясь. Потом у тебя берут этот листочек и говорят, яблоко, нос Пушкин. Открывают, у 99% яблоко, нос Пушкин. Почему это происходит? Потому что мы все воспитываемся примерно в одной формации. Естественно, испанцы напишут другое, да, допустим, у них там, скажем, но мы вот, допустим, у нас все равно единое пространство примерно, и у нас есть определенные стереотипы, которые нам в голову вводят, и мы часто даже и не понимаем, насколько наше мышление действует по стереотипам заданным. Вот, и поэтому вот эти вот вещи, их, конечно, надо изучать, смотреть, это отдельные разделы науки, которые тоже позволяют где-то усиливать воздействие, значит, на ту или иную аудиторию. Вот это уже сегодня доступно, психологи многократно провели много-много-много разных экспериментов. Поэтому этот момент достаточно интересен. Мотив М. То есть зацепили внимание, примерно обратились к каким-то интересам, но чтобы это хорошо прошло, должны точно понимать мотивы человека. Вот они у нас совершенно разные.
И в зависимости от того, какой мотив у человека, так ему и нужно где-то подавать одну и ту же информацию. Не может быть, допустим, одного и того же обращения или одной и той же речи для разной аудитории. Не может быть. Потому что разные мотивы. Какие мотивы могут быть у школьников у наших? Ну, во-первых, представьте себе, сколько, как голова забита, особенно если старшие классы поступлением там куда-то, в вуз и так далее. Да то, что мы уже забыли про себя, ну, если только мы не с родными, скажем, там, напрямую связаны и так далее. Сколько связано с борьбой за выживание в той же самой школе. Человек думает, находится, думает, как бы у него деньги не отобрали. Как бы там еще что-то, ну я опять утрирую, беру сейчас с потолка, да, как бы примеры какие-то. Сколько тут вот мотивов выбиться среди своей среды, понравиться той девочке, которая сидит там на второй парте. Вот, и, допустим, и наши мотивы, они же совершенно иные, да, когда вот мы, например, что-то выстраиваем. У нас уже другие задачи в жизни стоят и так далее. Поэтому мотив, я считаю, это самое главное. Вообще, с чего нужно начинать? Точно постараться прикинуть, то есть какие мотивы могут быть в этой аудитории. А еще лучше связать и со своим выступлением, и с тем, почему вас пригласили, и с чем-то еще вот эту вот в единую такую эту, но мотив. Какой мотив, допустим, аудитории? Но чаще всего есть некоторые вещи, которые универсальны на планете. Если вот все мотивы расположить в порядке убывания, то как бы мы ни были, ну вы знаете, как мы, особенно в преподавательской среде, действительно очень многие работаем не за деньги, а, допустим, за то, чтобы, значит, чтобы нам это нравится, да, как бы это призвание какое-то и так далее. Но, тем не менее, если мотивы вот так вот взять за, как вот нам Павел ставил, что буквы начинают крупнее становиться, да, если повторение идет, мы на экране это видим, да, ключевые слова какие-то. Вот то же самое, если посчитать то, чего хотят люди в большей своей части, то обычно всегда идет на первом месте заработать деньги, вот по мотивам, по убыванию. Сэкономить деньги, принять верное решение, допустим, позаботиться о здоровье своем, ну, безопасность, естественно. Та же самая шкала Маслоу, только, значит, немножко вот выделена еще дополнительно вот более такими утилитарными какими-то желаниями, усиленными. И поэтому, конечно же, как бы там мы там ни говорили о том, что мы строим другое общество, мы хотим там, чтобы наши дети руководствовались другими какими-то задачами, но если вы в своем выступлении делаете упор где-то, вот, например, на денежные вопросы какие-то, на возможность чего-то заработать, где-то как-то вырваться, где-то еще, это, конечно, вызовет значительно больше интерес у многих людей. Но если вы при этом еще это облечете в какую-то форму, допустим, дадите еще другие мотивы, чтобы как бы добиться, чтобы не превращалось выступление в какую-то такую уж очень большую меркантильность, ну, то есть, соответственно, это будет тем более хорошо. Вот, но тем не менее, вот так, мотивы таким вот образом распределяются. Ну и дальше идет все там уже по убыванию. Вот, да. Это основа, к сожалению, и, знаете, я вот с этим сталкивался многократно, работая в бизнесе. Когда бизнес, например, строится на том, что как бы вы рассчитываете, что будут у вас сотрудники работать только благодаря Святому Духу, что называется, да? Вот, да, и да, когда будут думать, что все как бы там можно только идеей какой-то оправдать, сложнее гораздо работать с людьми. Когда очень четко это приводится к языку денег, финансов, в виде штрафов за какие-то вещи, которые вы, допустим, не хотите допускать, и наоборот, доплат каких-то. Но работает это все гораздо эффективнее, как говорил Аль Капоне, помните, говорит, я понял в свое время, гангстер знаменитый, что говорит, добрым словом и пистолетом вы добьетесь гораздо больше, чем одним добрым словом. Вот тут такая же вещь, да, добрым словом и деньгами вы добьетесь большего, чем, допустим, где-то только одним добрым словом. И, к сожалению, это работает, никуда от этого не денешься. Значит, соответственно, мы точно должны определить мотив. Дальше, желание. Вот этот момент вы точно должны подвести к тому, что вы чего-то ждете. Вот к человеческому желанию. Вы должны сформировать это желание, чтобы оно возникло. Если его не было, его надо сформировать. Вот то, куда вот вы, помните, мы говорили, что бы вы хотели, чтобы человек сделал. Вы должны его показать, рассказать, как у человека появляется желание поступить в Оксфорд или, допустим, в Кембридж. То же самое, он ничего этого не знает. Вы ему в какой-то момент дали, потом закрепили, потом рассказали о примерах, которые могут ему это позволить. И вот вы потихонечку сформировали это желание у человека, вот, допустим, попытаться направить работы какие-то, конкурс, который проводится, там что-то еще и так далее, и так далее. Вот вы потихонечку сформировали это желание, оформили его.
Человек иногда даже сам не почувствовал, откуда, как. Но он уже понимает, что он пришел, что-то такое в голове у него есть. Потом еще раз усилили, еще добавили, и вот это желание вы потихонечку сформировали. Что-то сделать. И, наконец, вот эта вот активность или действие, это конечный пункт. В рекламе это звучит так, например. Если вы все рассказали, написали, что нужно купить там какой-то товар, и даже наверху написали, что скидки будут скидки 20%, то вы не закончили мысль. Что значит скидка 20%, когда просто указано, сколько времени скидка 20%? Если все время, то это изменение цены, извините меня. А вот если вы укажете скидка до 9 мая, значит, а сегодня, допустим, там 7 или 6, вот здесь уже точно, вы точно это очертили. Вы предположили, что человек сейчас побежит и что-то сделает. Почему у нас так хорошо, вот, я думаю, в Кыргызстане тоже это есть, такие каналы, как «Магазин на диване», например, да, работают там и так далее. Вспомните, как они говорят, да, когда они рассказывают, если вы сейчас в течение часа, пока не закончилась эта программа, нам позвоните, то мы вам в подарок тогда 2 комплекта дадим. Ну да, при этом, но тем не менее, они каждый раз это очерчивают, потому что каждый раз это работает. Вот мне иногда говорят, вот хороший вопрос сейчас, надо ли, допустим, если это повторялось где-то, какая-то вещь, ну, может быть, не стоит повторять, да, и так далее. Но извините меня, то же самое у нас происходит и с нашими поэтами и так далее. У нас есть, допустим, если говорить о русском языке, 36 букв, да, и как бы мы эти буквы и перебираем все эти годы, и ничего страшного, как бы пользуемся и в разном порядке расставляем. Если какая-то идея работает, ну, значит, она работает. До определенного предела. Конечно, бывают ситуации, когда что-то становится избитым. Когда это перестает работать. Ну, посмотрите, опять-таки, вот упоминали уже цыган, например, которые там подходят на улице. Посмотрите, как, например, цыгане начинают разговор. Дай, дорогой, я тебе ручку посмотрю. То есть начальная фраза какая-то, да, которая вот зацепка. То есть и сегодня, допустим, те мальчики и девочки, которые что-то продают там с какими-то рюкзаками, ходят по городу, они тоже задают этот же вопрос. То есть у цыган это работает, да, вот вначале, а они, например, подходят, простите, можно к вам обратиться? Но за счет того, что они, например, особенно в таких крупных городах, не знаю, как в Бишкеке, но в Москве, они тем самым сразу дают понять, кто они такие, этой фразой. Люди уже шарахаются. Нет, нельзя. Хотя они так же, как цыгане, разрешите вас спросить. Да, идут там и так далее. Ну, здесь уже мы понимаем, что эта фраза из себя исчерпала. Значит, им нужно в данный момент что-то другое. Потом это люди забудут, и можно снова к этому вернуться. Поэтому вот действует принцип контраста, да, все время. То есть, как вот я уже говорил об этом, что посмотрите, что делают все, и немножко видоизмените. Не говорю, что это хорошо, это плохо. Я говорю, сегодня это работает, а завтра это не работает. Поэтому все время где-то надо искать, смотреть, стали мы что-то уже избитые какие-то фразы говорить нашим школьникам. Они уже на них плохо реагируют. Убрали. Висят плакаты, которые уже давно висят, как говорю, уберите их. Пусть они где-то будут полежат, потом снова повесите. Опять это сработает. А так это уже стена. Никто внимания не обращает, ни на что не смотрит. Вот так у нас сознание устроено. Мы моментально где-то что-то такое, что-то узнаем, ставим галочки, что это есть, и уже перестаем замечать. Поэтому вот эта вот активность или действие, это конечная как бы такая точка. В музыке возьмите пример, я очень тоже люблю смотреть, вот обращаю внимание, допустим, балет идет какой-нибудь, классический балет Чайковского. Там каждый номер заканчивается там та-та-та-та-та, пам, точка. Возьмите какой-нибудь современный балет, и публика радостно начинает аплодировать. И возьмите какой-нибудь классический, возьмите какой-нибудь авангардный балет, да? Даже того же Щедрина, хотя он уже там уже далеко не авангард, там часто номер закончился, и музыка, и сразу плавно перешла в другую. Потом еще что-то пошло, и вот люди сидят в зале, это очень интересно, с балкона особенно, и вот они так, они собираются хлопать, так, а музыка уже дальше пошла, и вот они вот, и естественно, и точек таких уже нет эффектных. И, допустим, ну везде это проявляется. Хотя вроде бы уже избитый прием, любой композитор меня бы сейчас здесь уничтожил, сказал бы, что это все уже старье, это устарело, там, и так, но это работает или не работает. Вот. Мы чаще всего вот такие вещи должны учитывать, по крайней мере. Мы должны хотя бы, может быть так, предсказывать эффект. Если нам для эффекта надо, чтобы это было бесконечно, длилось, ну, значит, самое главное, чтобы это вы точно предположили себе, что это так будет. И тогда это, может быть, в качестве выразительного приема нужно использовать. Хорошо, значит, теперь по структуре пройдемся. Я не буду здесь детально останавливаться на мелочах. Значит, вступление. Вступление. Как мы его обычно строим? Ну, во-первых,
зачин, как бы, да? Нам надо подготовить аудиторию к восприятию. Вот как раз мы целевые действия. Надо завладеть вниманием, возбудить интерес, заставить слушать, вызвать доверие. А как можно доверие вызвать? Каким образом? Расположить, опыт какой-то, свой пример привести, показать единство с аудиторией где-то в чем-то. Вот, когда мы знаем, понимаем, что мы над одними проблемами бьемся, естественно, это возникает какое-то доверие. Вот. Теперь, каким образом, какие приемы и средства использовать? Что-нибудь удивительное, случай, факт, история, приятная неожиданность, юмористическое замечание, другие. Например, скажем, некоторые лекторы начинают: слушайте, ну пока я шел к вам сюда, вот на улице я там увидел, ну то есть прекрасное начало, да, какая-то вот такая вот ситуация, которая где-то возникла, юмор, какая-то шутка сказана. Ну то есть это вот мой вот очень хорошо работает в выступлении. Потом завязка. Мы как раз здесь вводим понятие проблемы, которые мы хотим в наше выступление осветить. Показываем ее актуальность. Выявляем противоречия, вот она завязка появляется, да, как мы говорили с вами, любой сценарий, который вы пишете, там, допустим, куда-то там кино или что-то, у нас обязательно должен быть конфликт. Не будет этого конфликта, все будет серое, мы смотреть будет неинтересно. То есть обязательно у нас появляются, здесь мы какую-то мысль выводим, появляются противодействующие элементы, которые против нас. Мы это людям рассказываем, что это вот нам мешает. Вот. И потом это к чему-то уже как бы приводится к какому-то решению. Прием сопереживания, парадоксы, контрасты, которые мы здесь даем. Контрасты. Да, контраст очень хорошо работает. Потом доводим план до аудитории. Значит, обеспечим понимание, что люди поняли, что, допустим, вы какую задачу ставите. Обращаемся к их интересам, потребностям. Может быть, ссылки какие-то на документы здесь даем. Ну вот какую-то завязку мы делаем. Потом дальше. Основная часть. Ну, это не просто вопрос, а это просто как бы части основной части. То есть первый этап. Мы представляем предмет. Мы уже здесь вводим понятие того, что вот мы как бы рассматриваем. Рассказываем, может быть, это определение какое-то или что-то еще и так далее. Трактуем. Опорную схему какую-то даем. Картинку доносим до сведения. А потом выдвигаем тезис, да, то есть мы выдвигаем какое-то, допустим, решение, какую-то мысль свою. Так? И тут же пытаемся опровергнуть антитезис. Мы пытаемся доказать, почему не работает другое. И, знаете, есть в научном мире очень такая как бы распространенная вещь, распространенная мысль, которая говорит о том, что если только человек, допустим, ученый, наделен даром убеждения, риторикой, и при этом он поддерживает какую-то ошибочную мысль, такие люди человечеству обходятся очень-очень дорого. Потому что они так красиво убеждают вот в своем решении, ошибочном решении, что их долго потом никто не решается опровергнуть. И естественно. То есть, потому что кажется настолько убедительно то, что человек говорит: а сколько было книг о том, что Земля, например, плоская, так? Вот, и, допустим, подобного плана. Ну, я сейчас как бы вот говорю. И если человек убеждал и умел это красиво преподнести, и если он тем более еще славился тем, что он умеет размазывать всех конкурентов и оппонентов, то очень часто другие ученые, они предпочитали не связываться. Вот, будут боясь осмеяния там, или чего-то, или слишком это было, ну, как бы убедительно. Вот, поэтому мы в любом случае, видите, мы как бы выдвигаем тезис, вводим антитезис, мы пытаемся что-то такое вот как бы, ну, со своей стороны, я надеюсь, что мы придерживаемся все-таки правильных убеждений в своей жизни. Затем мы пытаемся связать теорию с жизнью обязательно. И, что бы мы ни давали, с практикой, предложить какие-то жизненные решения, которые где-то могут помочь. И здесь уже нам идут данные эксперименты, знаете, как у нас смеются, говорят, английские ученые сказали, да, и уже это английский ученый стал таким нарицательным, когда начинаем хохотать, когда что-то не доказано, когда какая-то желтая пресса что-то пишет, какую-нибудь фигню, обычно всегда указывают английские ученые, там сказали, там, или кто такие английские ученые. Вот, официальные установки какие-то и так далее, и так далее. Это вот все в главной части. Ну и в заключение, естественно, мы здесь опять-таки вот напоминаем основной тезис. Люди все забывают, есть статистика, который говорит, я боюсь, может быть, детали соврать, но примерно так, что из того, что нам человек говорит вот при контакте, мы примерно запоминаем, по-моему, 30%.
Потом, значит, у нас в памяти, да, потом забываем еще из этих 30, по-моему, в течение первого дня еще 15, а в памяти остается не более 5. Вот, поэтому, да, нужно многократно доводить свою мысль, не стесняться этого, возвращаться к этому, особенно, конечно, на уроках. Вот потому что все это люди забывают, и как бы особенно, если они думают о своем. Поэтому многократно, конечно же, обратная связь нужна постоянная, чтобы человек, потому что очень часто человек начинает думать только тогда, когда он начинает отвечать. И поэтому очень часто тоже ситуация, например, две подружки сидят, одна второй начинает что-то спрашивать, а она ей говорит, ну да, а ты, а потом вдруг говорит, ну так что мне делать? И та вдруг так, и начинает искать, какая же там последняя фраза была, значит, чтобы что-то такое найти в голове. А внешне это все, да. Потому что вот эту заинтересованность мы отрабатываем в течение нашей жизни безупречно. Только ребенок маленький, где-то в автобусе, там вот вы едете, и вот действительно искренне вот понравились вы ему, вот он оставился, и будет смотреть. А потом мы это отрабатываем, взгляд незаметный, значит, куда-то там в глаза отвели, и так далее. Вот это мы отрабатываем все, и заинтересованность на лице. Это то, что мы умеем делать великолепно. И дети наши учатся в школе уже этому именно. Потому что за это их поощряют. Вот, значит, закрепляем мысль повторно, возвращаемся к проблеме, и вот здесь мы даем самый сильный аргумент. Все дело в том, что наша речь подчиняется, опять-таки, законам определенным. И вот то, как вы вводите какие-то аргументы, это тоже драматургия. Не нужно самый главный козырь, который у вас припасен, да, как самое сильное доказательство, выкладывать в самом начале. А что потом останется? Поэтому вы их выдаете постепенно в своей речи, и в заключении вы усиливаете это, и выдаете самый главный козырь, который уже окончательно разбивает конкурентов, если там вы что-то такое там доказываете, так, убеждает людей, что вы правы, потому что самый сильный козырь вы выдаете в конце. Да. Вот, дальше. Вы убеждаете, что цель достигнута, подводите к заключению, добиваетесь одобрения, принятия, мысли. Знаете, как говорят у политиков иногда, когда политики говорят слово «народ», это обычно, когда хотят толкнуть толпу на какое-то очередное плохое дело. Ну вот смешно так будет, ну вот как раз очень часто в конце призыв какой-то идет. Делайте там то-то. И если человек опять-таки наделен даром ораторским, ну значит он может использовать это как в одну сторону, так и в другую сторону. Вот. Подытоживающие утверждения, эмоциональные средства, яркие примеры какие-то. И вот здесь уже задачи, мобилизация людей к чему-то, ориентация и призыв к решению какого-то проблемы. То есть перспектива и лозунг. Видите, даже лозунг какой-то, который может, допустим, в конце... Ну, лозунг это очень широкое понятие, да, понятно, что это может быть просто красивый девиз какой-то, который в голове, допустим, оседает. Вот схема, порядок выступления, который как бы я рекомендую использовать, очень хорошо работает. Если опять свести это к 3 словам, как правило, бывает так: изложить факты, сделать выводы, призвать к действию. Или показать плохое, показать, как исправить, призвать к сотрудничеству. Вот на начале, кстати, на вступлении очень хорошо действуют страшилки разные. Я их называю страшилки, да, поэтому что-то такое где-то происходит, вот все, скоро сейчас мы все исчезнем, потому что там что-то такое, вот это вот как бы тоже хорошо работает как драматургический прием. То есть тоже достаточно хорошо работает. Вы же все это дадите нам, да? Ну, конечно. Берите. Теперь, значит, вот еще один момент. Ну, опять-таки, я повторяю, с чего начинать. Значит, есть такая закономерность. Люди лучше всего запоминают последнюю часть информации. Потом чуть хуже первую. Середину, как правило, забывают. Поэтому, вот, значит, здесь я сейчас расскажу чуть позже, как заканчивать выступление, но здесь с чего начинать. Значит, тоже такие достаточно хорошо работающие приемы. Дать понятие аудитории, что вы дадите то, чего она ждет. Сказать, что выступление будет простым и не длинным, но только ради бога. Это очень тоже действует, когда особенно люди устали, когда хотят обедать, да, или что-то еще и так далее. Здесь, кстати, мужчины гораздо более беззащитны, потому что для мужчин это гораздо более сильный стимул, чем для женщин. Женщины в состоянии терпеть, а мужчины нет. Поэтому я никогда не советую назначать, например, деловые переговоры какому-то человеку перед обедом. Вот. Значит, дальше. Поэтому сказали, что коротко и не длинно. Значит, придерживайтесь, да, этой схемы. Рассказать интересную историю, шокировать, рассмешить или задать вопросы к публике, которые вот они должны ответить. Вот наиболее прекрасные как бы методы начать хорошо выступление. Можно привести пример?
Ну, пример, вот я вот как Вот бы... я. Давайте. Это было что-то. Недавно был день учителя. Выступают, мы сидим уже Извините, все. вы видели, что он заметался, как та женщина Да. прошу прощения, на Да, лавочке. да, подожди. Что делать? Да. Мы сидим, уже все устали, профессора выступают одно и то же. Очередной профессор дали слово, он идет. Ну, думаю, все то же самое. А он говорит, выходит и говорит, вот начало выступления, шокировать. У меня есть 3 дня, которые я очень люблю. Мы сидим, ждем. День учителя, он скажет сейчас. Это день, и мы сидим, учителя. Прям пауза. Моего рождения. Ну да. Если человек сам себя не любит, кого он будет любить? Ну да. Второй день, но мы уже точно ждем. День учителя уже пойдет сейчас. День рождения моей страны, день независимости. Это и патриотично, это уже и удивительно. И думаешь, о, я тоже это сделаю для себя. И 3-й день, Точно день учителя. точно день учителя. И он вот так же. Это день моей профессии, это день учителя. Это мы были в шоке, потом он мало, быстро выступил и как-то вот собрал аудиторию, мы Да. уже его слушали, как, а Да. до этого мы уже все расхолажены были. Да. Вот именно это и Собрал есть. аудиторию. Все точно. То есть это контраст. Еще пример хороший. Например, вот когда выходит конферансье, тоже знаменитый, идет концерт какой-нибудь, там, опоздание очень сильное, там уже начало, и вдруг выскакивает такой конферансье, такой страшненький, такой, значит, это самое, к микрофону, говорит, ой, здравствуйте, ой, говорит, что такое, хорошо успел. Я говорю, я сейчас только что с конкурса красоты. Ну, зал, значит, естественно, начинает смеяться, он говорит, да, я занял 1-е место. Ну, зал тут вообще падает, он так обижается и говорит, а что вы смеетесь? Вы же других не видели. Допустим, да? Вот неожиданная такая вещь, где-то, значит, смех там и так далее, и так далее. Он И вот, отдавал себе отчет. ну да. Поэтому, ну вот это вот то, что работает. Ладно, хорошо. Теперь завершение выступления. Ну вот здесь вот, конечно, важно, чтобы аудитория почувствовала себя единым целым, какое-то объединение. Опять-таки своя главная идея и конкретное действие. Ну, я об этом уже говорил. Ну, вот это вот как бы резюме того, что нужно сделать. Теперь, так как я говорил, последняя часть запоминается лучше всего, я всегда советую концовку любого выступления заучивать наизусть. То есть вот эти последние заключительные слова, они должны вот ночью вот просто подняли, вот прям, я не знаю, там микрофон дали, вы их тут же сказали. Потому что это концовка, да, она запомнится, вот продумайте какой-то эффект там и так далее, что-то такое, и чтобы это прозвучало. Очень хорошо работает неожиданный факт какой-то, сюрприз, допустим, для аудитории в конце. Эмоциональная окрашенность, естественно. Вернуться к тому, что обещали в начале речи, и как бы подведение итогов, что, допустим, вы это довели, это сделали, вы как бы своих целей добились, достигли. Это дает, кстати, нормальное вот это ощущение вот этой формы. Да, когда человек начал чего-то, потом завершил, это тоже у нас всегда в душе как бы так спокойно, хорошо нам становится, что, оказывается, вроде бы все, как, что обещали, то и дали. Вот это вот такая вот концовка, которая в конце срабатывает хорошо. Теперь несколько слов я бы хотел сказать о манере подачи и о некоторых приемах, которые нам могут помочь. Мы уже, допустим, те же самые жесты закрытые и открытые, это то, что нам уже тоже мы слышали и читали об этом многократно, поэтому я выбрал только то, что считаю хорошо работает. Потому что изучать книги жестов и так далее, там ну, где-то 90% материала, который либо не работает, либо тяжело ложится, либо требует глубокого погружения. Ну вот в частности, например, жесты, закрытые и открытые. Вот как я, например, их делю и использую. Значит, здесь нужно понимать такие вещи, что к закрытым жестам, а закрытый жест это все то, что усиливает барьер между вами и собеседником, создает препятствия лишние. Открытый, наоборот, то, что как бы показывает собеседнику, что вы на одной волне. И вот я хотел отметить неожиданные вещи. Вот, допустим, вот я сейчас бы сидел перед вами, и вот, допустим, вот так бы отсюда бы вещал, и положил бы еще сумку, допустим, здесь. Вот сумка, любые предметы, компьютер и так далее между мной и собеседником, это стопроцентные закрытые жесты. Мозг так их воспринимает, лишние барьеры, которые как бы между нами стоят. Если нам нужно, допустим, убрать эти жесты, заранее побеспокойтесь, особенно если это важные переговоры, или что-то еще, то есть мы убираем лишние предметы. Разговор с начальником. Ну, тоже постараться где-то убрать, да, это вот лишний. Теперь смотрите, что может быть еще в качестве классического закрытого жеста, верхняя одежда.
Вот куртка, допустим, если вы ведете переговоры или выступаете где-то, ну понятно, если как бы не холодно, если вот когда есть вариант, например, вы пришли на переговоры или разговор какой-то, снять одежду или остаться в одежде верхней. Снять. Вот лучше ее снять. Это потому что это тоже дополнительный какой-то вот контакт, который, ну как бы барьер, который нужно удалить. Да. А теперь, если говорить просто о жестах определенных, вот мы уже тоже об этом слышали, но это работает, реально работает. То есть это ладони, развернутые к аудитории. И этот жест нужно где-то примерно отработать. Потому что вот, значит, то есть наоборот, вот это все, вот это перекрещивание ног, и так, это все закрытые жесты. Поэтому сели, допустим, где-то и ведете переговоры, и вот, допустим, ногу на ногу, это моментальный. Ну, мало того, что у нас в нашей культуре как бы это не принято делать, вот, но тем не менее, допустим, это срабатывает, да, это создает дополнительное ограничение. Я хотел вот здесь вот вам, чтобы не быть голословным, просто сейчас обратиться к интернету. Вот посмотрите, я тут, если сейчас нам даст интернет такую возможность, вот посмотрите, допустим, победное выступление Трампа. Но. Вот посмотрите, дело в том, что как бы политтехнологи специально это отрабатывают. Это кажется, что это так все открыто, на самом деле это все, это даже вот оборот вот этих вот ладоней к аудитории требует работы предварительной. Вот посмотрите. Посмотрите. За компанию, в рамках которой мы стремились, потому как схватка была довольно жестокой. Ну да, ну бог с ним. Ну смысл, вот вы уже сейчас видели, да? Уже, вот посмотрите, видите, вот они, вот ладони. Не так вот он это делает, не так, вот он, вот это постоянный, вот, смотрите. Обращение, потому что работает это открытый жест. Как на иконах, да, ну работает. Вот, это отрабатывается. Ну бог с ним, да? Вот опять пошла. Посмотрите, как много этих движений и так далее. Возьмите, например, другое выступление. Скажем, выступление Фиделя Кастро. Вот ему нужно было, представьте, вот это вот его речь, скажем, в ООН, когда враждебная аудитория, да, когда, значит, там и так далее. Вот, допустим, ему нужно было показать единство. Вот это очень сильно, это сталинский где-то жест. Вот где-то вот, когда вот так вот человек, допустим, вот стоит, когда вот он весь концентрирован, когда вот он вот, допустим, где-то как кулак может сжать, или так далее. Показать, что это единый народ, который не победишь, так далее, потому что это еще рассчитано было и на свой народ в первую очередь. Допустим, вот посмотрите, опять-таки, его, например, жесты. Видите? Por ejemplo, ahora dicen que están contra uno de esos gobiernos de fuerza. Как на расстреле человек. Но показывает, что он очень един, очень концентрирован. Я весь ваш, да, я как бы вот... Посмотрите, каждое слово чеканит. Он один из лучших ораторов. Я многократно на Кубе это наблюдал. Когда уже этот самый, допустим, уже давно не выступал и так далее. Ну вот сидит какая-нибудь кафешка, и вот его идет речь, допустим, там на экране, и вот люди, их же никто не заставляет, они замирают и вот смотрят какие-то его речи. Один раз это было под проливным дождем. Потому что великолепный оратор, умеющий сцеплять людей. При этом понятно, что люди устали от него, да, допустим, там где-то, но тем не менее, вот это завораживает. Когда человек передает эмоциональное вот это вот влияние, это идет, эти силы. Я не буду сейчас ставить, допустим, речи Гитлера, но вы можете даже их, да, открыть и увидеть, как, например, как он. То есть вот его, к сожалению, тот самый пример, когда очень дорого обошлось нации, такой лидер обошелся, который сумел опять-таки аудиторию все собрать и привести. Потому что здесь уже мы ставим, куда человек ведет. Вот. Посмотрите, допустим, возьмите выступление там, Жириновского, допустим. Ну что вот такой Жириновский? На сегодня, если говорить о его идеях, это часто действительно клоунские какие-то вещи, да, которые вот он... Но за счет того, что опять-таки свои ауры, умение преподносить материал, умение эмоционально его выдавать, у него такой результат. Посмотрите, допустим, как вот он... Хотя в жизни, я вам скажу, вот я много раз на каких-то этих вместе... Милейший, спокойнейший, тихий человек. Да, ну конечно. Вот вы видите тоже жестикуляция определенная. Прям послушать, что он говорит.
не то, что я думал, Ну, всем у него, интересно. видите, речь сама Да, простая. формирование команды, это как с Трампом получалось. Вот Тоже видите, вот они, вот эти жесты. А уж Владимир Вольфович отрабатывал это, поверьте мне, годами. Хотя и там, и здесь Годами. Вот я именно про логику говорю. Вот это. Я считаю, Вот этот жест от сердца, понимаете, все, что я вам говорю, это же все вот отсюда идет. Да. то вы на второй день после вступления в должность говорите, а команда... Ну, опять, пожалуйста, пошли, видите, вот они открытые, эти жесты. Это было уже у нас 100 лет. Вот в последнем указе президента сказано «войди в пятерку». Ну да, даже вот эти рэперы, которые мы танцуют и поют на Муз-канал, вы смотрите, как они вот иногда, вот они тоже такие движения делают. Это хорошо получилось. Ну да. Спасибо, да. Вот, значит, Годы. Среди. а вы знаете, кстати, я читал недавно книгу этого самого сына Луи де Финесса. О, Вот. И он рассказывал, что Луи де Финесс часами каждый день, он несколько часов тратил на мимику перед зеркалом. Вот отрабатывал свои вот эти знаменитые все ужимки там и так далее. Но оно же работало, великолепно работало. Вот, поэтому вот это закрытый и открытый жест. Поработать немножко, посмотреть, попробовать, посмотреть. Сегодня же масса материалов, масса примеров, которые мы можем найти, увидеть в сети. Это все есть. Значит, теперь вот и вот эти вот вещи формальные, которые тоже могут быть, они различного рода, но они вот работают. Например, если при разговоре с вами человек начинает прикрывать рот, допустим, рукой. Если при разговоре с вами человек начинает использовать какие-то суффиксы уменьшительные, например, отличненько, прекрасненько, неуверенность и спокойствие внутреннее. Уже сразу. Вот, допустим, такие вот, особенно так вот, такие уменьшительные суффиксы. Вот. Неожиданные покашливания какие-то. Допустим, где-то тогда тоже очень часто. Когда он принимает решение какое-то, обычно, вот где-то жест к уху, очки, которые снимает человек, потирает, значит, какое-то решение собирается принять. Где-то не очень верит тому, что вы говорите. Допустим, тогда вы уже смотрите, на кого больше усилий, например, приложить и так далее. И все-таки вот это. Да. Что это? Вот это? Да. Ну, это тоже это как бы итог выступления и так далее. И это тоже больше недоверия здесь больше, когда человек вот так перед вами, например, сидит, и вот такой вот жест, например, если на переговорном процессе. Если это выступление, допустим, это тоже где-то человек ищет мысль какую-то свою, вот, допустим, если вот он в таком вот виде. Здесь Пауза еще какая. аргументы, которые не говорят в поддержку тебя. Вот здесь у него Ну в да, голове да. есть аргументы, Да. не в поддержку вас. Да. Юрий Владимирович, а вы представляете, если он прикрывает не свой рот рукой, а твой? Ну да. Совершенно Понятно верно. же, что хочет. Вот, понимаешь, да, то есть, как бы, Нет, а вот этот жест тоже. вот Он же Открытый может быть как тоже открытость, так и типа я, дистанция. например, я у Жириновского и у Трампа, я прошу прощения, у меня кроме ужаса это ничего не Нет, а вызывает. вы обратите Но тем не внимание, менее, там тем не менее, так, это работает. а Да. это Да. вот Ну, Если дальше. Теперь, вот смотрите, я хотел немножечко о жестах симпатии. Вот это тоже момент, который как бы важен. Значит, что происходит, если человек проникается вашими идеями? Это тоже вот момент такой. Вот, допустим, я с вами общался, и, допустим, я вот, так скажем, вот в таком состоянии был. Сидел я там и так далее. Как только я свой корпус тела к вам разворачиваю, вот в одной плоскости, это уже первый знак того, что мне это интересно. И что вы меня как-то мы зацепили. сидим все. Да? Вот, допустим, нет, все очень, да. Вот это первый как бы знак того, что есть. Потом дальше. Вот эти прихорашивающиеся движения. Это очень характерно, особенно для мужчин и для женщин, тоже, когда вдруг человек начинает волосы. При разговоре с вами поправлять где-то там и так далее. Хорошо. Отличный жест, который хорошо работает, показывает, что вы его зацепили, вы нравитесь. Вы нравитесь. Вот, допустим, да, где-то вот очень такая... И мужчина галстук, например, при разговоре, опять-таки, естественно, там, допустим, при разговоре вдруг начинает, там, допустим, где-то вот это вот какие-то. Теперь такой жест, такой покровительственно. Мужчина с женщиной разговаривает, вот так неожиданно заложил где-то, ну, не каждый этот жест делает, но если вот где-то не задумываясь, такая вещь пошла, это уже покровительственно расположение такое. То есть это хороший такой тоже знак. А теперь, ну и, конечно же, вот это отзеркаливание движений. То есть это тоже показатель, но я здесь советую отзеркаливание не ждать, что человек будет вам отзеркаливать, а самому отзеркаливать.
То есть, ну и причем не буквально повторять, а общий рисунок. Вот, например, скажем, вот вы сейчас так сидите, я с вами разговариваю, я могу вот так положить, но общая картина, она уже так. Вы, допустим, вот так вот сели, я при разговоре с вами где-нибудь вот так вот положил. Ну, то есть я повторяю общий рисунок вашей речи. Это показывает человеку, что вы мыслите так же, вы разделяете взгляды. У меня один раз девочка одна, после такого занятия, как раз, где мы изучали жесты, она мне отвечает на следующий день как бы урок. И вдруг я так думаю, с ней разговариваю, думаю, какая молодчина мысленно, как она хорошо, глубоко материал освоила. А потом вдруг я понял, что она просто, причем очень неумело, отзеркаливает мои движения. Повторяет, причем неумело, им даже где-то немножко рука... Но я даже засмеялся внутренне, потому что до этого-то я уже понял, как она глубоко знает материал. Потому что это работает, это действует. А правда была с материалом? Ну, средний уровень, но тем не менее, вот как бы это сразу расположило. Так же, как улыбка на лице, да? Иногда смотришь человек, думаешь, ой, что-то он ко мне плохо относится, что-то там такое, и вдруг человек улыбнулся, и моментально все, и ты понимаешь, что ничего подобного, человек к тебе хорошо относится. Все это есть и так далее. Вот эти отзеркаливающие движения, над ними тоже немножко можно поработать. Чуть-чуть где-то внести. Это везде работает. Да, это прекрасно работает, поэтому и в речи где-то может быть использоваться, где-то еще там и так далее. Ну, вот эти вот повторения движений. Поэтому... А что еще очень важно для человека? Конечно, тон, сила, высота голоса. Предполагается, и так оно и обычно бывает, что когда человек очень уверен в себе, когда все у него хорошо, он говорит тоном более низким и немножечко более замедленно. И вот если вы, например, откроете, сейчас не будем на это тратить время, но также в интернете речи Сталина, первое, что вас поразит, или речи Ленина, это неожиданный высокий высокий тембр голоса. Потому что у нас у всех в сознании власть олицетворяется с каким-то голосом более таким глубоким, низким тембром. И так, потому что это у нас и происходит. Когда мы уверены, мы говорим немножко иначе. Вот послушайте сейчас, вот я, например, произнесу одну и ту же речь по телефону, допустим, разными голосами. Как это моментально, считывается это. Попробуйте собаку, например, вот где-нибудь там пройти, и вот на нее там, скажем так вот, скажем так вот глазами вот так вот, раз, и потом на собаку. Она уже сразу настораживается, уже за вами начинает следить. То вот такой там и так далее, когда суетливые движения вы выдаете. И вот в голосе наш собеседник тоже это моментально считывает. Допустим, такой разговор. Здравствуйте, Ольга Ивановна, очень приятно. Зыбкин, администрация президента. Первый вариант. Второй. Здравствуйте, это Ольга Ивановна, простите, ну вот, это такая манера. Вот она где-то пошла, голос, тембр повысился, суетливость какая-то появилась, и уже сразу у человека его можно куда-то отградировать, в какую-то другую сторону, пустой звонок, неизвестно зачем и куда, и почему, и так далее, и так далее. Вот такую вот суетливость, это суетливость характерная для движений. Вот вы ходите, допустим, на выступление, вот вы уверенно вышли, даже взглядом где-то с кем-то встретились, остановились, поздоровались. И вот это вот, допустим, неожиданное появление, которое вот оно появилось, вот вы что-то там смотрите, ищете, вот все, моментально аудитория считала, уже что-то такое несерьезное, что-то такое куда-то бегущее. Все это как бы даст уже определение такое, что что-то здесь, допустим, не так и так далее. То есть лишних вот этих движений или, допустим, неопределяемых как-то не бывает. Все достаточно связано с нашей игрой, с восприятием и так далее. Еще момент очень важен – межличностное пространство. При разговоре с человеком, особенно как такой вот как бы тет-а-тет, это бывает заметно, у каждого из нас есть свое комфортное расстояние. Если, как это использовать в практике, желательно, если вы, например, с человеком разговариваете и видите, что он от вас отодвигается, поймать это и не приближаться. Потому что расстояние у всех разное. У теплых народов, в Турции, например, запросто может идти парень с парнем в обнимку, без всяких таких гомосексуальных каких-то предположений, да, просто потому что это принято, это как бы нормально и так далее. Попробуйте его в Великобритании так. Совершенно уже другое. Даже в метро прикоснуться к человеку не очень будет приятно, потому что не привыкли. А у нас, например, спокойно протискиваемся, толкаемся и так далее. Вот, и поэтому вот и у каждого свое. Если вы, например, нарушаете это личное пространство, а человеку хочется подальше, он уже тут слушать вас не сможет. Он будет все время зациклен на том, что как бы отодвинуться, чтобы это расстояние соблюдалось. То есть это тоже момент достаточно важный.
Ну и еще немножечко о ролях я бы хотел сказать буквально. Вот, значит, по общественно-функциональным ролям. Мы играем все время разные роли. И вот очень часто это бывает при взаимоотношении с ребенком. Допустим, нужно добиться какой-то цели. Вот я почему в самом начале тоже говорил об этом, что цель это очень важно, чтобы она была правильно поставлена. Важно добиться своего. А вот каким способом, это уже второй вопрос. Вот есть очень интересный пример, скажем, когда бабушка разговаривает с ребенком, очень Владимир Леви, я с ним когда-то был знаком, он это в одной из своих произведений описал. Очень тоже мне это запомнилось. Бабушка говорит ребенку: Антон, съешь апельсин. Ребенку 5 лет, бабушка значительно старше, значит, а он хочет пряник. Она говорит: съешь апельсин, Антон. А я не хочу апельсин. Ну как ты не хочешь? Это же витамин С. Это же, значит, очень полезно. А я не хочу витамин С. Антон, если ты не будешь меня слушаться, то я скажу все твоим родителям. Да пошла ты. Да, значит, и, допустим, с точки зрения психолога, как вот он описывает. То есть получается, что у него свой мир, у бабушки свой. У бабушки свои представления об авторитетах. У ребенка нет, он не знает, что такое витамин С. Он не знает, кто такой, допустим, тот авторитет, какой-то психолог там, или кто-то специалист, врач. Вот перед ним стоит, значит, какой-то другой индивидуум, который пытается что-то такое заставить его, то, что он делать не хочет. И вот, допустим, там Владимир Леви, он описывает такую ситуацию. Как это могло бы быть? Допустим, ребенку дается, бабушка ему, вернее: хочешь, Антон, говорит, я тебе сказку расскажу. Да, хочу. Вот подружились, пряник и апельсин. И вот они вместе, вот она показывает, значит, ходили, гуляли по лесам, вот она так где-то над головой, по морям, подошли к озерам, вот она там глазам там и так далее. И вдруг подобрались к пещере большой, вот она ко рту подводит и так далее. И говорит: ой, как-то страшно. Ну давай тогда мы с тобой туда, ты первый, а я за тобой следую. Вот она ему, значит, там кусочек там этого самого дает, пряника, потом кусочек этого апельсина. И вот он уже с улыбкой, он ее слушает, начинает как бы там есть, допустим, эти вещи. Вот мысль именно в том, что ребенок, вы добиваетесь своего, но говорите на языке ребенка. Через какую-то дополнительную игру и так далее, и так далее. Ну, то есть, опять-таки, вот эти вот механизмы того, как достучаться, как, допустим, проникнуть в сердце, в голову, мы должны, конечно, учитывать. Все методы изучать, психология, конечно, нам здесь в помощь. Много что может пригодиться, и подобные вещи тоже следует, ну, как бы так, знать и использовать. То есть в выборочном каком-то виде. Теперь о наших, хотел еще вот эти вот вещи рассказать. О наших недостатках. Я сегодня затрагивал слова паразиты. То есть то, что для меня очень тоже значимо. Вот в ту фразу, которую я тогда сказал в Эрмитаже. Как избегать этих слов паразитов? У каждого их очень-очень много. Их много-много-много. И мы, к сожалению, их не слышим. В этом проблема. Вот я хотел бы вам предложить отличное упражнение, которое, например, мне помогает. И многим другим помогает, кто воспользовался этим способом. Вы договариваетесь с кем-нибудь из младших родственников о том, что за каждый раз, когда, например, он словит в вашем лексиконе слово, там, допустим, «значит», употребленное там не к месту, вы ему даете, там, я не знаю, 10 сум. Или там, то есть денежки. Какие-то там. За каждый случай, когда вы, например, это слово и вот этот молодой родственник начинает за вами по пятам ходить. Один раз поймал, вы сказали, значит, вы отдали. Второй раз, во-первых, нас никто не любит деньги отдавать, да, даже небольшие. Во-вторых, он фиксирует, вы начинаете это слово ловить в своей речи. А как только вы его поймали, зафиксировали внимание, все, вам уже значительно проще от него избавиться. Потому что это первый способ, вот как бы избавиться от ненужного слова, поймать его, зафиксировать внимание. Очень хорошо работает. И наоборот, если какую-то фразу очень красивую хочется вставить в свой лексикон, ее нужно записать на листочке и в течение дня 5 раз где-то использовать. В любом разговоре, по телефону и так далее, прям вот вы повесили на стенку, прикрепили, вы разговариваете с кем-нибудь, там, подругой, с другом, там, с кем-то, с родственниками, раз вставили, еще раз вставили, 5 раз в течение дня, и этот плотно войдет в лексикон, эта конструкция, то есть она начинает работать. Дальше, по дикции, по дыханию. Ну, это вот различного рода упражнения, которые тоже работают.
подобного рода. Вот, например, фраза. Слушайте, люди, когда же мы перестанем хитрить и врать, как мне найти смысл жизни? Когда вот вы, может, включаете даже этот самый смартфон на диктофоне и записываете. И каждый раз делаете ударение на новом слове. При этом меняется смысл даже. Слушайте, люди, когда же мы перестанем хитрить и врать? Как мне найти смысл жизни? Слушайте, люди, когда же мы перестанем хитрить и врать? Слушайте, люди, когда же мы перестанем... Слушайте, люди, когда же мы... Каждый раз новый оттенок. Слушайте, люди, когда же мы перестанем хитрить там и врать? Слушайте, люди, когда же мы перестанем хитрить и врать? И так далее. Да? И вот каждый раз вот у нас идет новое значение. Очень хорошо работает, потому что вот как бы голос начинает приобретать какой-то тембр, новые оттенки и так далее, и так далее. Или, допустим, вы эту фразу начинаете читать по-разному, как будто бы вот это вот, допустим, сегодня это Леонид Ильич Брежнев с трибуны эту фразу читает. Вы опять-таки по-своему сказали. Потом, как будто бы это лошадь, которая только вчера научилась говорить. Потом, как будто робот. Значит, там и вот эти вот оттенки все, они тоже незаметно, это хорошие очень упражнения, которые дают возможность придать тембр голосу. Потому что, опять-таки, говоря о закрытых движениях, открытых там и так далее, опять-таки есть статистика. То, что мы говорим, для людей гораздо менее важно, чем наш тембр голоса, чем какие-то видимые ассоциации, как мы выглядим и так далее. Потому что все физические существа. И поэтому тембр, конечно, это очень тоже важно, его голос нужно отработать. И сами знаете, как по себе, как иногда не перекричать невозможно, но тембр отрабатывается, и если над ним не работать, то охрипнуть очень легко и как бы и свести свои выступления к невнятному какому-то там, допустим, бормотанию. Тоже очень, очень легко. Ну, дальше физическая подготовка. В двух словах я здесь просто сказал такую вещь. Надо обращать внимание, что вы пьете, допустим, перед выступлением. Иными словами, выступление утром, алкоголь, допустим, вечером, ну, желательно в очень умеренных количествах. Перед самим выступлением желудок не напрягать, немного не пить, не есть и так далее, потому что тоже есть как бы многие вещи, которые как бы неприятны. То есть по минимуму, вот, если, например, во рту пересохло, у меня, например, такая была ситуация, я тогда работал в дипакадемии, это был 3-й день моей работы проректором по учебной работе. И должен был к нам приехать первый зам Лаврова, Денисов. И причем с разгонным выступлением. Всех нас собрали в зале, и я должен был первый доклад делать о состоянии дел в дипакадемии. Я еще даже не вник в работу. И вы представьте себе, какой это был ужас. Вот, как это... И у меня мгновенно пересохло во рту. И вот, значит, воды не оказалось. Вот этот прием мне помог. Вы представляете, кислый-кислый лимон, пупырчатый, прямо такой, вот вы его разрезаете и начинаете его есть мысленно. Ужасно здесь все, и вот тут же у вас как бы все, тут же появляется слюна, и, значит, становится спокойнее. Вот есть такие приемы, связанные вот с выступлением и так далее, их тоже достаточно много. Ну и еще момент, это тоже очень момент, который я хотел бы сказать, потому что он очень важен. Вот, допустим, есть ключи у кого-нибудь там, или что-нибудь такое, ну не важно. Пускай это не ключи, пускай. Вот вышли, вы, допустим, выступаете, и вот вы начинаете что-то крутить. Ключи — это очень такой характерный прием. Вот, мгновенно, через некоторое время, все люди будут только обращать внимание на эти ключи. Вот что бы там ни происходило, так же, как актеры говорят, ни один актер великий не выдержит конкуренцию с открывающейся дверью. Да, то есть, значит, если идет спектакль, и вдруг дверь открывается, вся публика вот так... Что бы там на сцене ни происходило, да, все как бы начинают крутить. И вот какая-то вещь вот в руках, или вот еще разновидность, допустим, вот покручивание ногой, да, вот или что-нибудь такое, очень распространенное, какая-то мелочь. Или вот, допустим, все, моментально вот такой вот жест, он привлечет внимание, и уже ни о чем другом люди думать не смогут, будут только вот наблюдать за вот этим подходом. Вот. Поэтому это тоже момент такой, который нужно дать. По внешнему виду. Ну вот по внешнему виду для меня, например, образцом был настоящим покойный Иосиф Давыдович Кобзон. Я тоже как бы был на нескольких его концертах, и вот я вам хочу сказать так, что когда он выступал перед публикой, а он всегда приезжал заранее, всегда очень ответственно готовился, его наглаживали брюки, допустим, так?
Вот. И он, когда он одевал костюм свой сценический, он мог час там, или два не садиться даже, чтобы не испортить стрелку. То есть вот так вот он относился к публике. Полная тутюженность там, ну то есть ну, это слов просто нет. Даже когда я служил в войсковой части под Ташкентом, он приехал к нам, в Афганистан был и так далее, да, вот с выступлением. И даже вроде бы, ну, солдаты, да, в клубе, представьте себе. И даже тогда это было вот безупречный внешний вид, уважение к аудитории. То есть это, конечно, очень и очень важно, это просто должно быть вот отточено. Это как бы, ну, как бы момент такой, которым пренебрегать нельзя. Ну и визуализация материала. Тоже есть очень много сегодня различных программ, которые позволяют вам вот выстраивать вот эти вот схемы. Когда вот вы думаете, мысль какая-то у вас появилась, смысл здесь такой. Вы на главном картинке вырисовываете, что вы хотите сказать, например, главные идеи. Потом следующее рисуете рисуночек, куда это идет, там, что из этого вырастает такая-то фраза, потом из нее там еще что-то, еще, и вот так вот, а потом параллельная мысль сюда идет, и вот вы на листочке вырисовываете эту вещь. Есть сегодня программы такие, очень удобные, красивые, которые позволяют вам все ваше выступление вот на одном листочке так вот уложить. Сначала это как бы кажется немножко неудобно, но когда привыкаете, потом очень хорошее подспорье. И при выступлении самое главное, вам достаточно такой листочек положить перед собой, чтобы не читать, допустим, буквально все подряд, да? Вот, а, кстати, если уже пишете на экране, не забывайте о шрифте. Если глаза уже как бы, какая освещенность, да, потому что вот я, например, чувствую, сейчас все время падает зрение, и уже, например, 12-й шрифт, но никак не проходит. 14-й надо или выше ставить, да, потому что может очутиться так, что не окажется света нормального, освещения и так далее. А вот эта схема поможет большие объемы текста держать где-то вот перед глазами и как бы идти вот по ним, по этим веточкам. Это то, что срабатывает. Но вот это то, что я вам хотел рассказать. Позвольте мне, так как из уважения к аудитории и понимая, что мы все коллеги, и 100 раз, наверное, многие эти вещи проходили, не делать никаких специфических пауз в конце и каких-то акцентов, то есть не устраивать никаких дополнительных приемов выразительности, потому что, в принципе, что я хотел сказать, я сказал.